Перше, я вибачаю, що я буду розмовляти російською, я вивчаю українську мову, але я зараз викладаю у Могилянській Академії англійською та німецькою і буде швидше, якщо я буду розмовляти російською. Я бы хотел, может быть, только несколько слов сказать насчет сегодняшнего ситуации с Европейским Союзом. И я бы тоже сказал бы несколько слов, может быть, про Евразийский Союз, про проект этот. Во-первых, что касается вот оценок сегодняшнего Европейского Союза, нельзя забывать, что Вся история Европейского союза был, была история кризисов, довольно смешных часто ситуаций, когда, скажем, в 50-х годах Франция предложила создание Европейского оборонительного союза, а потом сама и Франция отошла, то есть погубила эту идею оборонительного сообщества. В 60-х годах была, ситуация, была политика так называемого пустого стула, то есть де не принимал участие в заседаниях на высшем уровне в Европейском Союзе. Была тоже смешная ситуация с Великобританией, которая сначала отказалась вступить в Европейский Союз, потом подавала безуспешно два раза заявление и только в 1973 году стала членом Европейского Союза. Или история с Конституцией Европейского Союза, которая сначала с большим опомом была принята главами государств и правительств Европейского Союза, а потом развалилась. То есть такая, такие вот кризисные ситуации, они, они типические для э, Европейского Союза. И в конечном счете всегда результаты этих кризисов был все-таки новый шаг в, в сторону большей интеграции. Я думаю, что с этим кризисом сейчас э, в конечном счете что-то похожее произойдет. Э, тоже нельзя э, забывать такой, э, такой эффект self-defeating prophecy, не self-fulfilling, а self-defeating э, prophecy, самообесценивающийся Прогноз. То есть, то, что сейчас столько много говорят о кризисе евро, о кризисе Европейского Союза, это как раз говорит о том, что этот кризис будет рано или поздно разрешен. Кризисы обычно превращаются в катастрофы, когда, их не, когда о них не говорят, их не предвидят. И В этой связи меня немножко обеспокоивает беспокойство сегодняшних правителей, скажем, Украины, которые, видимо, не совсем понимают, куда Украина движется. Насчет евразийского... Союза, я это уже изложил в зеркале недели. Мне кажется, это это бесперспективный проект, потому что, во-первых, Россия слишком большая для этого союза, то есть она будет намного сильнее экономически и в экономическом, политическом, военном плане, чем все другие предполагаемые члены Евразийского Союза, поэтому такого настоящего союза не было. Потом есть фактор истории, всякие исторические вопросы, которые между разными членами предполагаемого Евразийского союза не решены. И есть проблема модернизации, как вот эти предполагаемые члены Евразийского союза будут помогать друг другу в модернизации. Им нужны ноу-хау и так сказать, вплыв инвестиций и методов менеджмента, технологий из развитых стран, более развитых стран, они а объединятся вот между собой, это ни к чему не приведет. Потому что на этом языке.